Вот опять и бегаем, и бегаем, и бегаем. Кто мечтает о первом сыне, мечтайте о девчонке. Это мой вам совет. Вот у меня 3 сына, и очень тяжело, правда, когда у тебя большой дом, 4 мужчин вокруг, и ты одна женщина. Потому что, ну, конечно, они помогают, но их помощь все равно потом нужно будет за ними переделывать, то, что касается плана уборки и домашней работы. Так что рожайте сначала девочку, а потом можно и мальчика, а лучше 2 девочек и 2 мальчиков. В возрасте молодом мы этого еще не замечаем, а когда уже маленько становимся взрослыми, уже действительно начинается тяжело. Вот это все по дому, вот это вот беготня, вот это. А когда будет дочка, она вам будет помогать хотя бы элементарно там пропылесосить, помыть полы, помыть посуду и все такое. Вот мы уже сели есть. Всем хорошего дня.